Первой точкой маршрута становится поселок Водный Ухтинского района. Здесь председатель Госсовета Коми вместе с членами депутатского корпуса Ухты навещает ветерана Отечественной войны Татьяну Александровну Лебедеву. Встречает почетных гостей бабушка в бодром настроении для своих 95 лет, в парадном мундире, увешанном наградами. Крепкого здоровья обязательно, обязательно поддержки, обязательно хорошего настроения, бодрости. А вы очень это, так знаете, выглядите молодец. Секрет-то скажете молодости-то? На днях одна из ухтинских депутатов, Нина Бондарева, помогла ветерану приобрести новую плиту и газовую колонку. Татьяна Александровна живет одна, помогает только соцработник. Поэтому приобретение новой техники существенно облегчило бытовые трудности. Но трудности она не боится. За плечами у Татьяны Лебедевой насыщены испытаниями дни. Ветеран родилась в поселке Кады в Костромской области. В 1942 году ее призвали в ряды Красной армии, а через год, в 1943, Татьяна уже работала поваром в отделе военного трибунала. Она охотно делится за чаем воспоминаниями о военных годах. Дали мне спецовку, а спецовку мне дали сразу гражданскую, потому что на кухне жарко уже. Я юбку дали, и кофта такая, такая блестящая, красивая. Ой, я еще не видала такой кофты, не видала, сама себе думаю. А ребята говорят, вот, теперь хоть народили, так человек, а то как в угол ты была. После посещения ветерана в программе визита рабочая встреча в администрации Ухты с мэром Магомедом Османовым и депутатом Ниной Бондаревой. Ждет здесь спикера Госсовета и приятный сюрприз. Городоначальник встречает дам с букетами цветов, ведь в прошлом они обе школьные учителя. А сегодня и повод особый – последний звонок. Сама Надежда Дорофеева признается, в своей жизни она отмечала его 31 раз. Последний в Ухте – одна из главных целей сегодняшнего визита председателя Госсовета. Шествие выпускников по главной улице города – давняя традиция в «Жемчужине Севера». У нас есть очень много таких вот мероприятий, очень много таких вещей, которых стоило бы и освещать, выносить на уровень республики. Кто-то другие муниципалитеты, может, с нас брали примеры. Вот это вот остается. Добрая традиция, да. И вот когда вот на такие мероприятия посещаете такие высокопоставленные лица, грубо говоря, да, как вы, для нас это очень приятно. Работа только начинается. Но началась она вот так приятно, с такого замечательного шествия. Я восхищена. Я впервые принимаю участие в этом шествии. Я откровенно говорю, я довольна. И это сплачивает город, это сплачивает ребят, молодежь. А молодежь – это будущее республики. Впрочем, только праздничными событиями эта поездка не ограничивается. В программе визита и совет по межэтническим отношениям, и вопросы деятельности общественной приемной. Как председатель Госсовета Надежда Дорофеева высоко оценивает работу местного депутатского корпуса и лично городоначальника. От Ухты всегда исходит множество инициатив и идей, поэтому каждый визит плодотворен, отмечает спикер парламента. Виктория Науменко, Павел Лагутин, телеканал Юрган, Ухта.